Всем привет, ребят, с вами Братаны ТВ, Дима и Егор. Сейчас мы приехали на, получается, к Уралу, к этой херовой водичке, которая, можно сказать, на 50% радиоактивна. Мы сейчас будем делать костерчик тут. Все вот так вот, короче, все выглядит. Вот так вот. Да, дома. И вот вода. Мы тут сейчас костерчик делаем. И Егор тут делает. Сейчас я за дровами пойду. Пока тут все сделает. Вот здесь вот такие дома. А там вообще элитный какой-то домик. Вот. О, я сейчас вот это возьму. Она, наверное, горит. Фиг знает как. Охеренно. Вот. Егор, вот это же хорошо гореть будет. Давай. Потом. Не, мне кажется, она горит. Подожди, тут бумага у меня. Давай вот так вот как-нибудь. Ну да. Что? Так вот. Вот У смотри. меня бумага. Я знаю, что у тебя бумага. Вот, все. Сейчас пойду с дровами. Вот, короче, здесь дрова. Мы это будем жечь. Сейчас. Ломаю. Так, ладно, одной рукой нифига не получается. Пойдем туда, вот там вот получится. А вот сюда вот я пришел. Сейчас наломаю. Так. В глаз прилетело. Сейчас. Да, ничего, все ветки вообще неудобно. Конечно, одной рукой ломать. Ну ладно, пока что хватит. Так, для розжига. Фак. Больновато. Короче, я вот это еще возьму. Вот это офигительно гореть будет. Потому что она полыхнет даже, не то чтобы гореть будет. Простите, ребят, конечно, то, что не было долго видео. Егор уезжал. А мне смысла не было снимать видео, потому что это же канал про двоих, а не про одного. Как-то так. Ну, тут надеюсь, что никого здесь, никаких маньяков нету, потому что я слышал, то, что тут люди детей убивают. Вот. Ну, хотя здесь не должно, потому что тут как бы дома, всякое такое, камеры. Фиг тут кто пройдет. Егора, короче, смотри, говорю, что нашел. Он гореть тоже хорошо будет. Не, потом. Ну, вокруг тогда обсыпь. Или вот так вот. Нет. Все, я думаю, хватит. Блин. Уже тут и так все хорошо будет гореть. Потому что мы и так уже. Конструкция правильно поставлена. Ну да. Капец. А палку прям до крови. Давай. А что, не будешь это? Сверху вот эти. Нет, надо из-под низу, да. Зажигай. Сейчас зажгу. Возьму зажигалку получше. Снимай. Снимай. Давай я зажгу. Не, нормально. Из-под низу, вот. Вот здесь тоже можно. Ну, Я же говорю, он полыхнет. Ты снимаешь? да. И вот это надо убрать. Все, погнали. Все горит. И вот здесь еще. Вот. Вот этот момент. Да. Не, ты же так не понял. Да. Неудобно. Она пальцы жгет. О, горит. У меня вообще тут много зажигалок, так что нет проблем с розжигом. Тут хорошо горит. Все. Пошла жара. Подкидывай. Я совсем зажгло.
как-то так. Что делаешь? Иго. Вот, короче, все это горит. Фу, вот так. Что ты на меня тут будешь, заебал? Ты, сука, я иду на меня. Я как бы снимаю. Смотри, я вот так хочу поджечь. Да не надо, подожди. Надо мне еще поджечь. Вот так. Что горело? А, не горит. Сейчас перестанет гореть. Загорело. Короче. Егор он хуёво костры делает. Нет. Да. А, как я вижу, да. Погода. Погода, да, конечно, виновата. Очень неудобно, конечно, снимать. Да ёб! Это что еще такое-то? Как говорится, без дыма не бывает огня. Фу, воняет. Каким-то куревом каким-то. Один пошел. Да-да-да, идет. Идет, едет. Да, пошли еще бумажку. А, нет, один пока остался. Буду палки подкидывать. О, горит, как хорошо. Главное, что чехол не спалил. И вас. Можно подложить Давай, быстрее. розетки. О, глаза прям. Я буду смотреть через камеру вот так вот. Чтоб ничего не видно. Хотя нет, лучше не буду. Да куда ты палкой забрал? Нормально. Горело. Сейчас гореть будет. Подожди. Я что, гигантский сейчас костер, что ли, просвет. делаю? Да подожди, никуда. Чтобы это Это не горело. прогорит, все, видишь, Прогорит. потухает. Чтоб посмотреть. Все потухло уже. Ну да, потом я вижу. Переманил. Блин. Куда? Кстати, вот на этом мы приехали. Вон там, короче, мы. Что сегодня тут горит? Поаккуратнее тут. Ну все, я думаю, пора добавлять. Нет, все, Палки. теперь пусть леет. Издеваешься? Тут ничего, нечем тлеять. Все горит. Вот теперь давай добавляем палочек быстрее. Только не таких больших. Да, таких. Уже побольше. Вот Чуть-чуть прогорит, хотя хоть. вот Что так. добавлять? Зачем? Все, не надо. Все, хорош. Ну и вот так вот. У нас Идеал. горит. Все пусть тлеет. А, вот так вот я поставлю. Не, смотри. Чтоб тлеяло. Так вот. Просто чтоб тлеяло. Вот так вот. Инженер в деле. Хотя я учусь на программиста. Нифига себе. Хоть подкладывать-то уже. Так надо вот на него там палки не прогорают. Ну, слушай, я еще одну бутылку с водой нашел. Где? Вон. Офигеть. Если что, в конце мы потом это все добавим. Зажигалку одну с газом.
так должна гореть хорошо. Че это выкинул? Загрязнитель природы. Кстати, еще, может быть, сейчас снимем, как мы паркурим здесь. О, кстати, вот дрова, смотри, еще. Посмотри. Вот здесь снимем паркур. Ну, как паркур. Так, полазим просто. Здесь, смотрите. Видите? Вот здесь это. Вон туда вот мы хотим запаркурить. Вот отсюда вот так вот, вот так вот, вот так вот. Вот у нас все здесь. Красиво. Там чуть-чуть наш дом видно. Ладно, фига, его там не видно. Ладно. Что, погнали, Димас, вот здесь? Что-то. Ну, давай. Короче, забрались вот сюда вот с гору. Так вот. Здесь вообще очень прикольно. Вот здесь такая вот труба. Там вообще очень много вот этих вот миди, или как они называются, вот эти вот. Вот такие. Я не знаю, как они называются. Ну вот эти вот, видишь, Да, они блестят. ракушки. Да, вот на камере. Может, не видно, хотя они вон блестят. Не знаю, как называется, миди или как-то так. Вот. Там как говнище. Вот здесь еще очень красиво. Костер у нас там горит, можно даже отсюда увидеть. Вон. Не видно. Не, костер видно горит. Да, интересно, что здесь раньше было? Какая-нибудь бухта, наверное. Ну, здесь клевое место. Да. Можно утихомириться. Чайки Видно летают. вот то, что лодка, вот, видите? Да, вот какая-то С лодка. носком, да, лодка, но ее типа там обрезали. Да, очень красиво здесь, конечно. Я думаю, еще около 10 минут посидим, поедем, да? Или еще где-нибудь полазим. Вон туда залезем, наверх. Да, наверх залезем и посмотрим. Здесь очень, кстати, скользко, вот не знаю. Не, ну, не знаю, мне не скользко, у меня шипы. Ну, у меня нет. Здесь еще очень легко скатиться. Иди сюда. Че? Ну, вот сюда сядь. Я же говорю, у меня не скользят. Короче, все, мы там вот побыли. А там вот, блядь. Короче, вон там, короче, где-то. Вот, там пару фоток я поделал для Инстаграма. Я завел Инстаграм. Подписывайтесь, ссылка будет вот здесь вот, да, и в описании. Сейчас мы разведем костер, а потом залезем вот сюда вот. Хотя мне кажется, что там очень тонкая крыша. Ну что, ребят, все, погнали. Вот зажигалка, газ. Let's go. Аккуратно, сейчас рванет. Ты кинул? Да. Вот так вот. Сейчас, давайте еще. Давай сейчас зажигалку. У тебя там все равно документ. Больше с ней стало. Тут просто прорвало, это неинтересно. Сейчас еще одну кинем. Когда разожжем костер. Надо, чтобы прям пламя было, чтобы она бабахнула. Подожди, сейчас, давай тогда нажми, что ты. Ну все, вот костер. Вот зажигалка. Фу. Ну что, Егор, готов? Давай. Ебать! Блять, отходим нахуй! Все, нахуй говорит. Вот это да. Да, вот это круто было. А теперь давай сожгем пластик. Ничего себе. Смотрите, как ее пробило. О, как. Ладно, гори. Поскольку это пластик, он сейчас загорится и будет вообще жесть. Не потушим. Хотя, что тут тушить? Вода рядом. Так-то. Она пузырится очень сильно. Может, ее достанет, покажет? Как ее достать?
палочка какой-нибудь. Она в говно превратится. Ну вот. Когда нечем заняться. А что вылазит? Последний день лета. Ага. Потом будут выпуски про школу. Хотя, скорее всего, будет после школы, потому что он в первую смену, а я во вторую. Ну ладно, чё, по-пионерски. Ну подожди, сейчас, подожди. Короче, ребят, не смогли мы туда залезть. Да, вот так. Сейчас поедем домой. Этот Таун поехал на велике, хотя вот его скейт. Зашибись, просто вот охеренно херли. Капец. Сейчас нам ехать хер знает сколько. Чайки летают. Когда этот же дебил вернется. Да, вообще капец. Уж буду ждать его, что. Может, я на этом говне не поеду. Он вообще, по-моему, уехал. А не, он катится. Следующее видео, наверное, будет в школе. Кстати, подписан на мой второй канал, Димон Гейм. Ссылка будет в описании. Вот он, короче, приехал. Он залупка. Ну что залупка-залупкать? Заебись. Ну все, короче, давайте. Мы поехали. Давай. Ладно. Короче, вот мы тут подъезжаем. Когда подъедем, мы вам скажем.